Так, всем доброго дня. Приехали на пошук. Вот такая тут мессина. Классно. Вот и вам покажу. Природа. Красота такая. Равлик-павлик. Классный. Красивый, да? И здоровенный. Доброго ранку, Равлик Павлик. Все, всем хорошего дня. Мы копаем. Равлик Павлик. Так, я у нас сигнальчик с этой ямки. Есть у нас первая монетка есть у нас. Вот монетка. Это советы. Скорее всего, 3 копейки. Нет, 20. 20 копеек 83 року. 20 копеек 83 й рік. Можно сказать, что не про что. Вот такая монитосина. Ну, она не про что, эта монитосина. Ну, я знал, что 83-й рік. Вот такая тут красотень. Коровы там по сути. Ее у нас сигнальчик. 40 10 копеек, скорее всего, вот он. Да, 10 копеек. 75-й рик. Или 73-й? 73-й. 73-й рик, 10 копеек. Поздние советы. 73-й 10 копеек. Забираем, имеем такую знахидку Опа! Вот такая знахідка у нас есть. Так, походили мы по одному полю, там проверяли, и керамика, трохи там нашел, ничего нема. Скифская скорее всего, керамика мы переехали сюда, где татарска поселуха тут стояла татары. И что? Будем ходить поле, добивать, выбивать. И у нас знахитка 96. Вот монетка. Николай Первый. Н1. Николай Первый копейка. Копейка. Копейка, Николай Первый. все Забираем. Есть знахидка. Вот такая копеечка. Так, на знахидка. Явно знахидка. 87, 87, железо, да Ну, знахідка вот наша. Она тут з железным етім, Це скорее всего від ножа этого, по-моєму. А там он узор який є А 1 Вот такий там узор. А 1 Корона Да, корона А1. Це скорее від на верші від ножа, или що. По-моєму. Забираємо. Що там? Є у нас ямочка і сигнальчики є у нас. вот наш сигнальчик. Он же высох, пока я доставал. А это у нас украшалка татарская. Вот такие татары. Целенько. Ушко. Вот у нас татары. Вот такие. Такая украшалочка классная. Целесенько. Красиво. Гарна така, файна. Главное, что ушко целенькое, вона целенькая. Вот такая у нас украшалочка. Классно, забираем. Так, ямочка, есть у нас нахитка, я ее уже бачу визуально. 42. Вон, видно? Вот такие и медальоны и шоц и высила на этих. Поломана, блин. А в нашей сребна, скорее всего. он проволочные, блин. Высила на этих. елки, палки Вот вся красотень. Но она поломана. Вот это было висюлька. Вот такена она татарская. Ай-яй-яй. А она поломана. Ай-яй-яй. Такена на красотень. Так, что у нас? Я, ямочка. Есть сигнальчик у нас. 55. Всем дня. Я уже раздевался, уже рад. Вот такая. Вот она. Та. Татарочка, такая у нас украшалочка выпадает. Но жаль без ушка. Ушка нема. Ну вот такая красава выпадает вот такая краса выпадает. Жаль без ушка. Вот такая краса. Я не знаю, это амулеты у них были, или украшалки. Может амулеты, как амулеты какие-то были, потому они все разные. Вот такая краса. Трошки видели, отошли от той, 84 А вон и как краса О, Ой, яка краса трошки погнута, но опять же без ушка. Ну краса яка Ай-яй-яй Я ж кажутся в них були як амулеты якісь наверное, не знаю. Ну вот такая краса выпадает. Опять без ушка на маушка. Вот такая краса. Краса, правда, да? Так, есть ямочка у нас. Напротив той, он там нашел украшалочку. Еще у нас яйца. А да? О. Еще у нас одна украшалочка очередная. Ну, ця уже целенькая Ця целенькая С ухом таким здоровым. О, яка. Просто красиво, красиво. С узорами. Вот такие она. Это уже четвертая или пятая, блин. Ну ця ціла з ухом таким здоровим, класна така, гарна. Ну, Ось така у нас украшалочка. Ще одна. Я не знаю, це в них -то як -то талісмани були, ви що, це дуже не знаю. Хто міг би подумати? Вони подумали, що хтось би їх шукати, ці украшали. На сьогодні все закінчили. Їдемо домой. Ось ці знахідки. Что мы нарыли? раз, два, три, четыре, пять, шесть украшалок. Ну, я не знаю, что у меня амулеты, как они правильно Вот этот классный, но ну, поломанный. Срібный, такой здоровый. Вообще, я думаю, что он срібный. Он срібный. Монет, раз, два, три, четыре, пять монет. Такие тут вон видно нож видно ножа скорее всего а два наверх канина так там пучки, герька украшалок сегодня скики амулетов и пару монет все всем гарного вечера до побачення